Значит, мы выполняли в составе нашей бригады рейд двумя батальонами район Солнцева Тельманова. Вот, получили задачу, работали двумя батальонами, выдвинулись, вот, командовал группировка Камбрик. Вот, зашли в тыл врага где-то километров 15 и ну, завязались уже мелкие бои, которые, в принципе, нас не останавливали. Мы выполняли дальше движение и продвигали все глубже и глубже. На каком-то же участков э, территории захваченной нашей вступили в бой с подразделениями Российской Федерации. Почему Российской Федерации? Потому что были обнаружены КАМАЗы, секреты. КАМАЗы были класса, которого не производят на Украине. И отличительная особенность этих КАМАЗов, на них будут такие же эмблемы, какие мы носим, десанники белого цвета парашюты на дверях вступили в бой отработали всем оружием которое у нас было на бронетехнике вот. так получается что брик получил ранение пулевое его затащили на БТР продолжали дальше не останавливались вот. и потом по радиостанции мне передают полномочия дальше управлять рейдом и я возглавил получается два батальона первый и второй и продолжали по программе дальше выполнять рейд. Ну, бой с русским мы вели минут 10, может быть, 12. После этого передал точные координаты в наш штаб, и наша артиллерия отработала идеально, нанесла хорошее огневое поражение. Наблюдали дальнейшую детонацию объектов, там, грели черным пламенем транспортные средства, вот эти КАМАЗы. Вот. Зачищать время не было, потому что в рейде никто не зачистку не производит. Выполняли дальше Марш, так называемый. У нас было следующее приключение: это на дороге, где мы находились, э, выехал русский танк с БМП и переградил нам трассу. Вот, ну, поэтому мы поменяли маршрут, рассредоточились, э, дали команду минометной батареи, насыпали туда маленьких поросят, как мы называем. Вот они попали, прилетели, танк испугался, отвернул, БМП уехала. Вот. И в дальнейшем мы продвигались Тельманово, по дороге встретили еще одну колонну КАМАЗов. Отработали, ушли. Вот. Э, синхронно работала соседняя бригада. Поэтому то, что мы не останавливались и постоянно двигались, это дает большой результат. Противник и враг, который на нашей земле, не может э, быстро собрать все колоду карт, с какого направления, где атакуют. Вот. Понесли мы минимальные потери, э, техника была. У нас э, только одна там выведена из строя, и то мы ее забрали. В принципе, вот, рейд продолжался где-то часов 13. Вот, заходили, выполнили задачу, потом поступила команда ⁇ Отойти вот, ⁇ пробили коридор и вышли совсем с другой стороны. Вот, тем самым долго еще нас искали. Мне вот, они, ну, они никто не видел, что мы ушли оттуда. Когда мы уже зашли, э, уже огонь велся их артиллерией по их же позициям. То есть, э, где они предполагали, где мы должны были находиться или где мы там задержались, вот, туда наносился уже огонь артиллерии ихней. Вот, поэтому по разрывам снарядов не нашей можно определить, что нас ищут и за нами идут постоянно. Где мы остановились больше там, 7 минут, сразу туда прилетал по кеградов и там подобное. Чем мы отличаемся от других войск, что нам не нам не интересно или не сильно влияет на наше выполнение задачи район театр боевых действий. Будь это э, один регион, будь это второй регион, будь это на своей земле или в тылу врага, мы как работали, так и будем работать. И командир э, роты, командир батальона, командир отделения, взвода им э, они выполняют шаблонный э, элемент войны. Они по шаблону воюют. Если ситуация накаляется, они используют другой вариант. То есть, по большому счету, ничего не поменялось. Э -э в нашей сложившейся гибридной ситуации войны мы выполняем боевые действия в составе батальона Фронта. Поэтому изменений таких каких-то кардинальных не было. Все ребята делали свою работу на то, что они умеют делать. И все. Да, есть такая, мы называем это в войсках чуйка. Если чуйка подсказывает интуиция, что надо так делать, то надо делать. Если что-то не так, то лучше поменяй направление, обойди. Но задача должна быть выполнена любой ценой. Правило номер один. Хочешь мира, готовься к войне. Второе правило. Боец должен быть во время своей подготовки почувствовать все тяжело, как есть. Недаром знаменитые полководцы говорили, тяжело в учении, легко в бою. На самом деле это слова, пропитаны кровью вот они правда, это правда жизни. Поэтому как поступающий э, любой в ряды сил Украины, проходя, прошедший полностью подготовку на уровне, приближенный к бою максимально при данных условиях, ему в бою, поверьте, первый бой, они обычно говорят, это все, это все, неужели так все было? А нам рассказывали, а нам нас пугали, поэтому их настраивалось всегда, что враг будет намного сильнее. Мы не преподносим, что мы сильнее. Враг всегда будет сильнее. И мы готовимся к очень тяжелой битве, независимо, как она произойдет. Мы готовимся к самому тяжелому, к самому плохому. Поступит – выполним. Не получается – значит, в следующий раз. Во-первых, они на нашей земле. И они в гостях. А мы у себя дома. И у себя дома совсем по-другому воюются. Они пришли, мы их не звали. Они пришли сюда. Поэтому э, я не говорю, что мы все знаем каждый куст и каждое дерево, но… У себя дома греют родные стены. И как бы народ не разделился в мнениях, взглядах, мы воюем за свой народ, вот, поэтому, э, в принципе, я думаю, что им сложнее на той стороне воевать с нами, психологически в первую очередь. Ну, мы не стараемся как-то там отличаться от них, пехота то же самое, очень много храбрых парней, которые выполняют функции. Так получается, что у нас всегда самое тяжелое. Минуты бросают, пока мест подберут силы, резервы, вытянуться. Вот. Что... Мобильный быстрее, это да. Первым завязываемся в бой, а там по ситуации посмотрим, как противник ведет себя. Вот. А пехота, они тоже парни очень смелые, бравые, танкисты, артиллеристы. Без них никуда. Армия не может состоять только из одних десантников. Каждый делает свою работу. Пехотинец, моряк, десант, танкист. Поэтому от них тоже самое очень много зависит. Главное, чтобы они верили в друг друга, в каждый из нас. Я верю в танкистов, кто-то верит в артиллеристов. Если мы друг другу будем в бою помогать, значит победа неминуема, будет за нами всегда. На мой взгляд, что все, конечно, тяжело, что такой ценой, конечно, все досталось нам. За наши все года независимости мы изображали чемодан без ручки, как говорят у нас часто в войсках. Поэтому сейчас мы, могут народ полноценно гордиться, что реально есть защитники. Вот, большой ценой достается нам этот опыт боевой. Вот, я думаю, что мы не хуже всех остальных, и боевой опыт у нас уже побольше, чем у других армий.